in three aspects: impersonal Brahma, Paramatma, and personal. Now just say Brahma, Paramatma, and Bhagavan. It doesn't say that Brahma is impersonal. Говорите просто, что три аспекта Брахман, Параматма и Бхагаван. Не сказано, нигде не сказано, что Брахма That attribute is not there. Этого атрибута, этого упоминания, что Брахман персональный, нет. That's a misunderstanding of what it is. Это ложное понимание. It says Brahmeti, Параматмети, Бхагаван. It doesn't say anything about that Brahma is impersonal. Сказано Брахмети, Параматмети и Бхагаван. Нигде не сказано, что при этом Брахман имперсональный. But That said, then. Но при всем при этом сам вопрос. Вопрос в том, что как открывается истина. Постепенно в каждом аспекте есть сразу личность. How does the truth reveals itself gradually, starting from lowest to higher, or immediately from personal aspect? Depends on the necessity and capacity of the receiver. Это зависит от потребности и способности принимающего. But generally, the Bhagavatam says, "Paroksha vada bedoyam balanam anushasanam." It's gradual, like the way you instruct, the way you teach a student. Но в целом Бхагаватам говорит, что это происходит постепенно, подобно тому, как вы обучаете ученика. It's like flying here to Kiev. If you fly here at night, the first thing you see. Is light. Как если лететь сюда, в Киев. Если вы подлетаете сюда ночью, то издалека вы видите, первое, что вы видите, это свет. So we could say, there's nobody there. И мы можем сказать, там никого нет. It's just light. Киев — это просто свет. I saw it. Киев, Я сам it's видел. Just light. Киев — это просто свет. It's not personal, there's nobody there. Он не личностен, там никого. When actually what you should be thinking is, without people, there wouldn't be any light. Но скорее следовало бы думать, без людей не было бы никакого света. So as you get closer, you start seeing distinct characteristics. Поэтому по мере приближения вы начинаете видеть особые отличительные черты. Shape, form. Облик, форму. Then when you land, You see, there's so many people, so much life, so much variegatedness. И приземлившись, вы видите, что много людей, кипит жизнь, столько разнообразия. So that light position only appears to be lacking personality. Really, it's being generated by personality. Итак, то положение света на самом деле только кажется лишенным личности. На самом деле оно порождено личностью. Impersonalism is nothing more than a misconception. Имперсонализм — это ничто большее, чем заблуждение. There's nothing that's not ultimately personal. Нет ничего, что в конечном счете было бы безличным. This is, we were telling the other day, when Mahaprabhu, after sannyas, goes to the Jamuna, he said, you know, this is the Jala Brahma. There's Shabda Brahma, spirit in the form of sound. Here, spirit in the form of water. Как на днях мы рассказывали, что когда Махапрабху подошел к Ямуне, он увидел, что это Джала Брахма. Мы знаем, что бывает Шабда Брахма, абсолют в форме звука, а это Джала Брахма, абсолют в форме воды. But the advanced spiritual personalities, they're praying to the river as the personality Jamuna. Но развитые духовные личности, они молятся Ямуне как личности Ямуне. They know this is just a form that she's taken. Они знают, что просто она, эта личность, приняла такой облик реки. It's not formlessness, but actual form. Это не бесформенность, не лишенность формы, но у нее есть облик. Guru Maharaj mentioned, say, for example, you're trying to educate a child about the solar system. Шрила Гуру Махарадж объясняет так. Представьте, что вы хотите рассказать ребенку о солнечной системе. In the beginning, someone might say, The sun is fixed in one place, not moving. Поначалу кто-то может объяснить ребенку, солнце находится на одном месте, оно не двигается. And then there are 9 planets orbiting the sun. И 9 планет вращаются вокруг солнца. That's not 100% true. Это не на 100% правда. But they can grasp that much. Но это они способны усвоить. Then later, when they're a little older in a higher grade, they say, you know, the sun. We told you the sun is fixed, not moving. It has 9 planets going. Actually, that sun is moving. Но позже, в более старших классах, могут сказать, помните, мы вам рассказывали, что Солнце стоит на месте, не двигается. Так вот, на самом деле, Солнце тоже двигается.
It's rotating, the planets are rotating, and the sun together with and the solar system with these planets, they're pivoting the pole star. Земля вращается, планеты вращаются вокруг Солнца, и все само Солнце вместе со всеми планетами вращается вокруг полярной звезды. But if we say in the beginning, sun's moving, rotating, planets are moving and rotating, do you get it? They go, no, this is too confusing. Но если с самого начала мы начнем объяснять, что на самом деле и планета вращается, и вокруг Солнца вращается, и само Солнце вращается, ну что, понятно? Это просто запутало бы человека. So by telling them the sun's fixed and so many... That's not actually true, but it's a gradual method of exposure to the truth. Итак, когда мы говорим, что солнце стоит на месте и не движется, это вообще говоря неправда, но это метод постепенного раскрытия правды. So it depends on the capacity of the student. Поэтому все зависит от способностей ученика. And we know, like a teacher looks out and sees the students and knows. This one's kind of advanced, and this one's a little slower. They're tailoring their instructions according to the individual necessity. И мы знаем, что учитель знает своих учеников, и он знает, что вот этот очень быстро соображает, очень развитый, а этот соображает немного медленнее. И учитель адаптирует свое преподавание к ученикам. Sometimes people think like, well, why are there so many different religions? Как люди иногда удивляются, почему существует так много разных религий. And even within them, so much different denominations and nuance. И даже внутри религии есть много разных подразделений, тонкостей. Or some religious people think, no, all the other ones are wrong, this one's right. Или религиозные люди часто говорят, вот это правильное, а все остальные неправильные. But a more, you know, generous and mature way of looking at it is, they all are necessary. Но более зрелый, более взвешенный подход следующий. У всех у них есть своя ценность. To accommodate all the different people who are in various stages of development and theistic concept. Для того, чтобы свое место могли найти люди, находящиеся на разных уровнях представления о Боге, на разных уровнях духовного развития. So we recognize that there's a plurality. Поэтому мы признаем существование плюрализма. But that's not the end of the story. Но это еще не все. Right? Just as in the world of currencies, there's a plurality. Так же, как в мире валют, денег, есть плюрализм. Right? You don't say, this currency alone is valuable, all other currencies are bogus. Мы не говорим, что вот эта валюта, она ценна, а все остальные ложные. We understand the sentiment. Мы понимаем, какого рода это чувство могут быть. But we need to know how far that's true. Но нам нужно понять, до какой степени это правда. Rather, it would be more mature and accurate to say that actually there's a plurality of currencies and they all have relative value. Более точным и зрелым взглядом был бы следующий. Есть много разных валют, и у них у всех есть своя ценность. But we see, measured against the absolute standard, this one is more valuable. Но если сравнивать их ценность с абсолютным эталоном, то выяснится, что вот это более ценно. So when it comes to theistic systems, it's one progressive step is to recognize that there's a plurality. Поэтому, когда речь идет о разных системах представления о Боге, то первый шаг вперед — это признать множественность, что есть много разных систем представления о Боге. And to respect that. И научиться уважать Just это. As all, we respect all money. Так же, как мы уважаем все виды денег. You know, once people know something's actually money, you know, they take care of it. Когда люди понимают, что что-то это настоящие деньги, они начинают заботиться об этом. Even if it's a small amount, they're usually pretty careful about it. Даже если это небольшая сумма денег, обычно люди довольно осторожны с этим. But so in the theistic parallel, then we need to understand what is the absolute standard by which we will measure the relative value of any theistic system against. Итак, если мы проводим эту аналогию, параллель с системой представлений о Боге, нужно понять, каков же здесь этот абсолютный золотой стандарт, эталон, с которым мы будем сравнивать ценность разных систем представлений о Боге. We're told that is rasa.
нам говорят, что этим эталоном является раса. Which means various things, including loving relationship, loving intimacy. Что переводится по-разному, но в том числе как любовные взаимоотношения, любовная близость. So to the degree that a theistic system accommodates and promotes loving intimacy, it shows superior qualities or characteristics, substance. Поэтому до той степени, до какой теистическая система, система представлений о Боге допускает близость отношений с Богом или способствует развитию этого, до той степени она проявляет свое высокое, высочайшее положение. And we know in this world there's, you know, neutral, passive relationships, servitude, master-servant, friendship, familial affection, conjugal love. В этом мире, мы видим, есть разные отношения. Бывают нейтральные отношения, бывают отношения слуги и господина, бывают равные дружеские отношения, бывают отношения родителей и детей, и, наконец, супружеские отношения. And we know one person can have multiple identities in this sense. И мы знаем, что в этом смысле у одного человека может быть много граней. A woman could be, she is the daughter of to one, sister of another, wife of another, mother of another. She has multiple identities, one person. Мы знаем, что женщина может быть, например, дочерью одного, сестрой, сестрой другого, матерью третьего, женой четвертого. And happily, I mean, we viva la difference. И да здравствует многообразие. So, should God be anything less than that? Должен ли Бог быть чем-либо меньшим? Incapable of being in a relationship. Неспособным на взаимоотношения. Does God have relationship issues? Неужели у Бога проблемы со взаимоотношениями? A lack of willingness to commit. Он не хочет отдавать себя. Or rather, is the absolute capable of doing something inconceivable and extraordinary. Или же, скорее, абсолют способен сделать нечто непостижимое, невероятное. Like reciprocating the hankering of every atom of every heart. Например, ответить взаимностью на каждый атом стремления каждого сердца. The full spectral range of all possible relationships. Полная гамма всех возможных взаимоотношений. So Krishna is called Akila Rasamrita Murti. He's rasa personified. Поэтому Кришну называют Акила Расамрита Мурти, раса собственной персоной. But different varieties of relationships according to the inner awakenment and necessity of heart of the individual devotee. Но есть разные формы взаимоотношений в соответствии с потребностями сердца того или иного преданного. But Krishna conception, we're told in the beginning of the book of Krishna, the Krishna book, Srimad Bhagavatam. What does it say? Muhyanti yatsurayaha. That Krishna's human-like pastimes bewilder even the gods. Но в самом начале книги о Кришне, то есть Шримад Бхагаватам, сказано «Мухьянти Яцураях», человекоподобные игры Кришны приводят в заблуждение, смущают даже великих полубогов. Because they appear to be so ordinary. Потому что эти игры Кришны кажутся такими обычными. But they're not. Но они не таковы. The infinite is descended and mixing with the finite. Это безграничный, который не зашел и общается с ограниченными. As if he's one of them. Смешивается с ними, будто один из них. And they're thinking he's one of them. И они считают его одним из, And he likes одним that. Из своих, и ему это нравится. Guru Maharaj said, Krishna likes to surround himself with ignorant people. Гуру Махарадж иногда говорил, Кришна любит окружать себя невежественными людьми. And we'll say, what? Кто-то скажет, что? God should, the most, knowledgeable, they should be there. Скорее, вокруг Бога должны быть самые знающие. But that's not exactly what he means. Но Гуру Махарадж имеет в виду немножко другое. And about the Jnana Shunya Bhaktas, their devotion is not contaminated by knowing, by knowledge. Он говорит о Jnana Shunya Bhakta, то есть о тех, чья преданность не осквернена знанием.
So Yashoda thinks that this Garga Rishi astrologer came and said Gopal was some god or something in his former life, and now all these rumors are spreading everywhere. Итак, матушка Яшода думает, Гарга Риши пришел и сказал о моем ребенке Кришне, что он в прошлой жизни был чем-то вроде Бога, и теперь поползли все эти слухи. Just by envious people. Это все завистливые люди шепчут. Usually we'll say, no, I thought we're supposed to promote Krishna's divinity. Кто-то скажет, а я думал, что нам наоборот следует доказывать, что Кришна Бог. But in this plane, Yashoda considers those who are promoting Krishna's divinity to be envious rumor mongers. Но в этом случае, в этом мире, матушка Яшода считает тех, кто утверждает, что Кришна Бог, завистниками, завистливыми распространителями слухов. This is the arrangement of Yogamaya for her in response to the sense of that Krishna is not hers, to draw Krishna closer and deeper. Так устроила йога майя, что они чувствуют себя таким образом для того, чтобы они чувствовали в еще большей степени близость Кришны, чтобы она, матушка Яшода, прижала к себе Кришну еще больше. The cowherd boys say that some people say that Gopal is not one of us. А иногда пастушки, друзья Кришны, между собой беседуют. А говорят, что Гопал, Кришна, это не один из нас. That he's some kind of a god. Он какого-то рода бог. Or God himself. А может и сам Господь? No, yes, they're saying. Нет, правда, так говорят. And the cowherd men are saying, when Krishna lifted Govardhan Hill, right? He is around 7 years old. His left hand for 7 days, holding the mountain. И как пастухи, like an umbrella. Как пастухи говорили о Кришне, когда он являл свой Говардхана лилу, то есть он взял целую гору, Говардхан, и поднял ее своей левой рукой, мизинцем, и держал на протяжении 7 дней, как зонтик. His mother is so much under the influence of Yogamaya, she's thinking, how long can he hold it? Его матушка до такой степени под влиянием Йогамайи, что она волновалась, ну, долго ли он сможет продержать гору? He's just a child. Он лишь ребенок. But she doesn't think, how can he hold it at all? Она не задумывается о том, как вообще 7-летний мальчик мог ее поднять. But she's thinking, maybe after one or two days, you know. Но она думает, может, через день, через два. So she and her, they're getting butter, they're feeding butter to Krishna. Trying to keep him strong. И тогда его преданные приносят Кришне масло и кормят его маслом, чтобы дать ему сил. And sometimes Krishna is looking out his eye, corner of his eyes to Radharani and Braja Gopis, and then starting there, the cowherd men are getting their steps. А иногда Кришна краешком глаза начинает поглядывать на Радхарани и Браджагопи, и тогда весь хом Говардхан начинает ходить ходуном, все начинают пугаться, и пастухи начинают поддерживать этот холм, помогать Кришне своими палками, шестами. And when those cowherd men consider all the miracles performed by Krishna, killing various demons, they're also thinking, didn't that Garga Rishi say he's like Narayan? И когда все эти пастухи размышляют о всех необычайных деяниях Кришны, вспоминают о том, что он убил много демонов, они начинают вспоминать, а может и правду сказал этот Гарга Риша, он же говорил, что Кришна это что-то вроде Нараяны. Yeah, but when he was holding the Govardhan Hill, we were helping. Но они тут же говорят, да, но когда он держал эту гору Говардхан, мы же ему помогали. It wasn't easy. I could feel that weight on my, cowherding stick. И это было нелегко. Я своей палкой, которой погоняю коров, я чувствовал весь этот вес. So I don't think he could have done it if we weren't there. Поэтому я думаю, без нас он бы не справился. And they're saying, yes, and also, if Gopal was God, why is it sometimes he's saying so many nonsense things, and if we neglect him, his ego is hurt, and he always wants our attention? И вообще, заключают они, если бы он был Богом, то с чего бы ему так себя вести? Ведь он постоянно нуждается в нашем внимании. Когда мы не уделяем ему должного внимания, он ведет себя, словно его эго задето. Почему он говорит все эти глупости, если он Бог? So the Bhagavatam says, Nasam Gatana Bridjahu, the cowherd boy sloka.
says, to achieve this position, krita punya, punya, how much punya did they accumulate that they can play with Krishna like this and forget that he's God? И поэтому в Бхагаватам есть шлока, где сказано о таких друзьях Кришны. Сколько пуни, сколько благочестивых поступков они должны были совершить, чтобы обрести это положение, играть наравне с Кришной. Дасам гаданам парадеватена сакьям бриджахру крита пунья пунья. Шрила Прабхупада loved this verse very much. Шрила Прабхупаде очень нравился этот стих. So, through intense love and affection, his majestic divine aspect is eclipsed and recedes into the background. Итак, благодаря сильнейшей любви и нежности, его величественный аспект, его величие постепенно отходит на задний план и затмевается любовью. So how sweet is Krishna conception? Насколько сладостна Кришна концепция? Bilva Mangal Thakur says in Karnamrita, Madhuram, Madhuram, Madhuram. Maru, Madurasya Vibho, Vadanam, Madanam, Madhuram, Madhuram, Madhugandhi, Mridu Smitam Etadaho, Madhuram, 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 Madhuram. Биломангал, sweet, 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 so sweet is Krishna conception. Биломангал Такур в своей Карнамритам пишет: сладко, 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 насколько сладка Кришна концепция. As you may have guessed, the word madhuram means sweet. Как вы, возможно, догадались, слово madhuram означает сладка. So he's saying, Krishna, he looks so sweet. Итак, он пишет, Кришна выглядит столь, лицо Кришны столь сладкое. Anangotsavam, his body's been described to, if you look at his form, like a festival. Весь вид Кришны, все его тело сравнивают с фестивалем, праздником красоты. Festival for the eyes and mind. Это праздник для глаз, праздник для ума. But within this sweetness, the face of Krishna is exceptionally sweet. Но среди всей этой сладости его облика лицо Кришны исключительно сладко. And then if Krishna smiles, а если Кришна улыбается, oh, that's too much. О, это перебор. So he says, madhuram, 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 just sweet, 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 sweeter, it's inconceivably sweet. Это все сладко, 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 еще слаще, непостижимо сладко. Another question, may I? All right, one more. Хорошо, еще один. До какого этапа духовного пути необходимо знание и где начинается? A sweet question. Только сладкий вопрос. Until which stage of spiritual life knowledge is necessary and when love starts? That's a good question. Это хороший вопрос. Brahma says, "Gyane priyasam urapasanamanteva." Give up trying to know him. Брахма говорит: оставьте попытки познать его. With your senses, mind, and intellect. Своими чувствами, умом и разумом. But start hearing просто about him. Просто начните слушать о нем. So I once said, in response to your question, I said to Srila Guru Maharaj, and said, he's always talking about Jnana Shunya Bhakti. And everyone knows the famous saying, Sridharam Sakalavetim. Sridhar Maharaj knows everything. И касательно вашего вопроса, однажды я беседовал с Шрилой Гуру Махараджем, задал ему такой вопрос. Все знают, что, все знают это высказывание, Шридхарам Сакалабити, Шридхар знает все. So he said, when he first heard about Jnana Shunya Bhakti, knowledge free devotion, he said it was like a hammer hitting him on the head. Шрила Гуру Махарадж говорит, когда он впервые услышал о Jnana Shunya Bhakti, о бхакти, лишенной знания, он говорит, для меня это был как удар молотом по голове. Then he became the world's leading exponent of Jnana Shunya Bhakti, knowledge-free devotion. Но в дальнейшем он стал ведущим, главным специалистом, распространителем Jnana Shunya Bhakti в мире, то есть преданности, лишенной знания. And I said, Maharaj, you're always telling this, but you know so much. И я сказал ему, Махарадж, вы все время говорите о важности этого, но вы сами знаете так много. And it was like he was caught from him. И показалось, как будто бы его поймали, застали врасплох. And he said, when knowledge comes to serve devotion, then it's in its rightful position. И тогда он сказал, когда знание приходит, чтобы служить преданности, тогда оно занимает свое положение по праву. It's subordinate to devotion. Когда знание подчинено преданности. Тогда это нормально. So,
Hare Krishna.